Слушайте, есть два объяснения, почему чихание значит правда. Одно, это из мира эзотерики. А второе объяснение совсем неожиданное по происхождению. По одному из них, когда мы говорим правду, то это очень не нравится духам, которые сидят внутри нас. И они стремятся покинуть наше тело через чихание. А по другой, который уходит корнями в Древнюю Грецию. Чихание – это, ты не поверишь, проявление божественного дыхания. Значит, сказанные слова особенно важны и даже могут быть пророческими.